предоставить место в эфире всем представителям всех партий, которые участвуют в предвыборной кампании. And these regulations apply to all the broadcast media, whether the BBC or the commercial companies. И этот закон действует не только на BBC, все существующие телекомпании обязаны следовать этому закону, независимо от того, государственные или коммерческие. Спасибо. Теперь у меня к вам вопрос, госпожа Брикетова. Вы скажите, пожалуйста, предположим на мгновение, что свобода волеизъявлений существует. Равенство по отношению к различным оппозициям, партиям, движениям, особенно накануне предстоящих выборов, существует. То в таком случае вы сами были в BBC, ознакомились с очень многими документами, как обеспечить объективность вещания, как обеспечить истинность вещания, как обеспечить правдивость вещания, чтобы это не было односторонним. Вот в этом плане, какие показатели, какие индикаторы, какие параметры существуют, которые могут объективизировать, предположим, субъективное восприятие тех же самых журналистов, это живые же люди, тех же самых режиссеров, этих редакторов. Какие существуют критерии? Если говорить о BBC, то за тот малый период, который у меня была возможность знакомиться с этим опытом, я бы начала с того, что даже здание BBC, оно построено в виде вопросительного знака, и даже в этом здании есть точка. И, значит, основной принцип этой организации, что они всегда сомневаются, и они не комментируют информацию, они ее просто подают как факт. И вот почему в данном BBC можно брать как эталон, хотя бы в средствах массовой информации, в стремлении приблизить свою работу к справедливости и объективности информации по отношению ко всем. Вот то, что вы сейчас и говорили. Поэтому, конечно, просто так взять и сейчас начать так работать в наших условиях, конечно, сложно, чтобы они не обвиняли, они не выступали назидательно или не пытались реализовать какие свои те или иные политические цели через телевидение, чтобы работа прямой обратной связи двусторонней была в стремлении приблизить информацию к объективности. As far as the BBC is concerned, however, что касается BBC, there is, of course, years of tradition. Существуют годы традиций. And from this has emerged what we might call best practice. И из этих традиций выросло то, что мы называем наилучшей практикой. And I have passed on to the corporation some copies of our guidelines for our journalists. И я привез два сборника, два буклета, оставил здесь на корпорации, которые содержат весь опыт BBC. The expression of personal opinion on matters of public concern is not allowed. И высказывать личное мнение по вопросам, которые касаются общественности, на BBC не разрешено. Analysis and explanation by the specialist correspondents is allowed. Анализ позволяется специалистами, которые занимаются этими вопросами. It is sometimes a difficult line to draw. Зачастую очень сложно проследить эту линию. And we will not get it right 100% of the time. И, безусловно, мы не можем, что мы все 100% времени, которые вещаем, правы. But usually we can be fairly clear when the line has been crossed. Но, как правило, мы знаем, когда эта линия пересекается, когда сделано что-то не так. Я снова обращаюсь к вам, мне кажется, мы не исчерпали одну тему. Это речь идет о подготовке квалифицированных кадров журналистов, редакторов, режиссеров. Я думаю, что вы согласитесь, что трудно быть приятным в неприятных обстоятельствах, даже при отсталой материально-технической базе, при очень слабом или даже, чтобы не сказать, низком уровне мотивации наших кадров, которые работают в нашей республиканской корпорации.
technique-based. И который переманивается в коммерческие частные телерадиокомпании. О чем вы договорились, в какой форме или в какими методами будет осуществляться совместная подготовка кадров? To what conclusion did you come concerning the mutual training of our specialists? First of all, excuse me, Mr. Dexter was absolutely right that we work within a legal framework. Прежде всего, я хотел бы еще раз высказать свое согласие с тем, что говорила госпожа Бекетова в отношении того, что наши журналисты на BBC работают в рамках жесткого законодательства. There are, for instance, laws of libel, as you mentioned. There are laws of racial discrimination to stop racial discrimination. Различные законы, в том числе закон о расизме, российской дискриминации. Laws governing how people may be reported in court hearings, particularly children. И есть закон, касающийся того, что наше население может обратиться и в суд, если услышали какую-то клевету или какие-то вымыслы. В том числе такой же закон существует и для детей, они также могут обратиться в полицию. And there's clearly help to define the areas in which the journalist is operating. И поэтому очень легко определить те сферы, в которых должен, и те рамки, в которых должен работать журналист. But if these don't exist, then it may be necessary to work out your own systems of covering. Но если этого не существует у вас в республике, так может быть начать с того, чтобы разрабатывать эти схемы регулирующей работы ваших журналистов. And how you should go about these things. И каким образом нужно работать в этом направлении. And there is much experience to be drawn from not only in Britain but in many other countries. А также существует опыт в различных других странах, и вы можете брать этот опыт не только у BBC из Великобритании, но и из других стран. To go back to your question of training. Возвращаясь к вашему вопросу, касающемуся подготовки кадров. Training depends on your starting point, clearly, and the amount of training before journalists actually join the organization. Прежде всего, обучение специалистов зависит от того, сколько вы хотите обучать специалистов, в каком объеме, и также очень важна подготовка, первичная подготовка ваших специалистов до того, как они пришли работать в корпорацию. In the BBC we have courses tailored to each level of development. На BBC у нас есть курсы, которые обеспечивают обучение специалистов на любом этапе, на любом уровне, по любой специальности. At one end there is a course lasting 18 months for people who are not trained as journalists. Существует курс обучения в течение 18 месяцев для тех людей, которые не имели ранее специальности, не работали в этой области. I don't mean they spend all the time in classrooms, of course they work in various parts of the organization. Безусловно, я не имею в виду, что они проводят все эти 18 месяцев на занятиях в классах. Они также и работают в различных подразделениях корпорации. Most journalists arrive having had training in journalism and having worked in a media organization. Также есть подготовка журналистов, которые работают в средствах массовой информации. The task then is to explain to them the BBC's way of going about things and the standards and the values which they are expected to follow when working for the BBC. Когда журналисты приходят работать на BBC, наша задача объяснить им те особенности, с которыми они столкнутся в нашей корпорации, каким образом производится работа, и они должны пройти обучение по тем канонам, которые существуют на BBC. Меня лично очень интересует, как регулируется деятельность вещателей с альтернативными формами собственности, организационными структурами в Англии. In England, with different commercial structures, organizations. There are two separate regulatory bodies for broadcasting, or three. Существует два подразделения в Великобритании, которые регулируют деятельность радио и телевещания.
There is one for the BBC, Один касается работы BBC, and there is one for commercial radio and one for commercial television. а второй для коммерческого телевидения и еще существует для коммерческого радио. The BBC has its existence through a charter. То, что касается BBC, то его деятельность и существование регулируется его хартией. The charter is given to the BBC for a period of 10 or 15 years. Это хартия или устав, данный BBC на период от 10 до 15 лет. In very broad terms, it defines the objects of the corporation and sets up a board of governors who will be in charge of the corporation. Если мы говорим в общем об этом уставе, то этот устав дает, во-первых, цели, устанавливает цели работы, предмет работы, тематику работы, и также устанавливает совет директоров, который регулирует, контролирует работу BBC. And in addition to the charter, we must have a license to broadcast from the government, as must every other broadcaster. Помимо устава, который регулирует нашу деятельность, мы также обязаны и покупать, приобретать лицензию у правительства, как, впрочем, и все остальные телекомпании. And this lays down more detailed terms and conditions under which we may broadcast. И в этой лицензии указаны более детально все те условия, по которым мы имеем право вещать иностранно. Just as a matter of interest, the BBC's charter, current charter, will come to an end at the end of 1996, and now we are in the process of negotiating a new charter for the next 10 years. Что касается существующего устава, его действие заканчивается в 1996 году. И в данный момент мы ведем переговоры по созданию, по выработке нового устава, который будет регулировать деятельность BBC в течение последующих 10 лет. Было бы, конечно, в идеале хорошо, если бы мы руководствовались только бы уставом, если бы нам правительство делегировало такие права. If we were able to use only the charter, this law, which will regulate our activity, but it is possible only in case the government will entrust us with these duties. Но на сегодняшний день вот эту лицензию, и может быть действительно тоже у вас есть организация, какой ее статус, который выдает лицензию, вот у которой приобретается лицензия на вещание, разные вещания. Organization which provides the licenses. So what is the structure this way? Well, it's not simple because we do have to deal also with different ministries. Но у нас тоже это не очень просто, нам тоже приходится иметь дело с различными министерствами. It is the Department of Trade and Industry. Это отделение департамента торговли и промышленности, Which allocates the use of the radio spectrum. который занимается выделением определенных прав и обязанностей радио и телевидения. Whether for radio, for television or for telecommunications. Они выделяют средства или для телевидения, или же для связи. There is another department now called the Department of National Heritage, which is responsible for policy. Также существует еще один департамент, который несет ответственность за деятельность вещательных организаций, компаний. Broadcasting policy within the United Kingdom, I don't mean for the BBC specifically. Я не имею в виду радио и телевещание на BBC. Этот департамент занимается деятельностью всех радио и телекомпаний в Великобритании. And finally there is the Treasury, the Finance Ministry. А также существует Министерство финансов. And if you are accountable for public funds, you cannot get away from the Finance Ministry. И если у вас нет дохода, если у вас нет поступлений каких-то фондов, которые бы финансировали вашу деятельность, вам не удастся избежать общения с Министерством финансов. So even though you have a charter, which gives you a lot of freedom and a lot of independence, И даже если у вас есть устав, который дает вам и свободу, и независимость,
we must accept that as we receive public funds, we also have to be accountable to those who pay the money and to the government which disperses the funds. Мы должны признаться, что если у нас есть фонды, которые выдают нам определенные суммы денег, мы обязаны отчитываться как перед населением, так и перед правительством за то, каким образом мы тратим эти деньги. And the parliament, which in the end represents the people. И также перед парламентом, который представляет народ страны. There are instructions that apply to the whole BBC. There is not a separate list of instructions about the relationship between the central BBC and the various local and regional radio and television stations. Существуют единые правила, регулирующие дисциплинарные вопросы на всей телерадиокомпании BBC. У нас нет отдельных законов, регулирующих деятельность местных, региональных телекомпаний и отдельно для BBC. Все следуют одним законам. But I should mention that the major regions of Scotland and Wales and Northern Ireland have their own broadcasting councils or a subsidiary board of governors, if you like. Я должен заметить, что самые крупные подразделения, локальные подразделения BBC, это в Шотландии, Уэльс и Северной Ирландии. У них есть свой собственный совет директоров, который также контролирует деятельность этих компаний. Я хочу вас поблагодарить, вашу организацию, за желание обмениваться вашим опытом. И как мы и в Лондоне вели беседы, ведь BBC, оно просто заинтересовано содействовать развитию открытого общества. Of course, I do wish the corporation every success in the work that you are doing, that it will continue to bring success and that you will be able to establish a really great national broadcasting organization. Я желаю корпорации всяческих успехов, и я уверен, что ту работу, которую вы начали, вы достигнете больших успехов в образовании национального телерадиовещания Республики Казахстан.